Окупованому Донецьку в день 11 травня пролунали вибухи. За попередніми даними стався приліт по ресторану, де бойовики святкували 10 років проголошення так званої ДНР. Про це пишуть місцеві пабліки. Попередньо відомо про щонайменше п'ятеро загиблих. Пропагандистські змі Ріа Новості повідомляє, що удар нібито завдали з РСЗВ Хаймарс по ресторану Парадайс у Ленінському районі міста. Крім цього, там планувався автопробіг до річниці псевдореферендуму. Давай, давай, давай! <социт> Прилетело. Только два у нас. Не ранее. Ай, Это кто у нас, бля, лежит? <социт> кто тут еще, блин? Хоть живы, кто у нас? Юля, блядь. Бля. Мы сейчас находимся возле а, супермаркета Манна. Прямо в данную секунду здесь прилеты. Люди побежали искать укрытие. Пока неизвестно, есть ли пострадавшие. Однако на улице находилось очень много людей. Что -то что -то да, Они на п... не, не хотят выходить через классы. Можно через пассу? Без Сумок без покупок. А прилеты у нас, мы все спрятались в магазин по авто. Мне прилеты. Мы не знаем, куда прятаться. Мы все в магазине. Убежища нету, бля. О, О, не забавно. Забавно. А, вон, смотри. Вон, смотри. Кабак, да. Скоро. Слышь, ну осколки лен пожалуйста. Да, порвало. Это мора сейчас еще раз. Конечно, надо валить отсюда. Вот Прям в здание. Да, прям в здание. Доски. Нет, а, прям в здание. Фотка. Нет. Вон здание, развивание. Здание, здание.